Смотрите, у меня тут такая проблема. Скрипит JBL Flip 5. То есть сейчас я докажу то, что это оригинал. Сейчас. То есть вот модель этой, модель колонки. Там вот я прикреплю картинку. Вот это оригинал полностью. Вот, и она скрипит. Вот песня «Я съел деда», включенная ВКонтакте. Съел деда. Если так вот слушать нормально, но если мы берем, прибавляем на полную, на первом катится Мэрин. JBL, как это понимать? Почему у меня скрипит JBL Flip 5? Купил я ее в Citylink.